Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Александр Михаленко, и сегодня мы наконец-таки добрались до этого замечательного крымского поселочка под названием Коктебель. Сегодня пройдемся, покажу вам всю набережную. Я сегодня не один, спонсор этого видеоролика канал Вокруг Крыма. Спасибо за предоставленный транспорт. Я уже сказал, спонсор видеоролика канал Вокруг Крыма. Сегодня мы пройдемся, покажу вам набережную. Возможно, пойдем снова посмотрим на дом известного российского телеведущего. Фамилию упоминать его не буду. Конечно, найдем, потому что меня могут забанить. Подожди, а телеведущий это который... Пропагандист. Пропагандист? Это мы вырежем. В общем, друзья, мы в Коктебеле посмотрим, как здесь зимой пока еще не растаял снег. Начнем свое путешествие по Коктебелю с этой части набережной. Конечно, друзья, многие меня упрекают всегда в комментариях, что я не люблю Коктебель. На самом деле это замечательный, чудесный поселочек, но если бы в него вложили немного силы и сделали из него бы еще лучше. Потому что, как видите, набережная здесь, совсем не обустроена. Если пройдем дальше по набережной, то там полно шалманов. Вот это здание, к сожалению, которое у вас сейчас на фоне, оно тоже заброшено. Чуть позже зайдем туда вовнутрь и покажу вам, что там творится. Поэтому, друзья, как бы мне не хотелось показать вам позитивные моменты в Коктебеле, пока я их не вижу. Единственный позитивный момент — это то, что здесь есть вот такая интересная достопримечательность. Это заповедник вулкан Карадак. Конечно, погулять по его тропам туда обязательно нужно брать экскурсии, потому что там вся территория закрыта, и просто так туда не попасть. Но, конечно, там места очень замечательные, удивительные. Я один раз там был на пешей экскурсии, мне безумно там понравилось. Вот только за Карадак я сейчас могу полюбить этот поселочек. Естественно, давайте буду все вам показывать, все как есть, друзья. Все, что вижу, о том и говорю, как все мои другие ролики. Вот это сейчас набережная в этой части города. К сожалению, сами видите, какая набережная. Штормами я здесь просто размыла, убила. Посмотрите, какие куски уже ушли в море. Скоро и на машине здесь нельзя будет проехать. Почему-то здесь ничего не восстанавливают. Насколько мне известно, на Коктебель выделили там вроде бы или 4, или 2 миллиарда рублей, чтобы сделать реставрацию набережной. Вон вдалеке у нас горы, это Орджоникидзе. И мы планируем сегодня попасть и в Орджоникидзе, тоже показать вам этот замечательный поселочек. И, друзья, смотрите, вот она, набережная, просто вся убитая с этой стороны. Как бы ни старались ее сделать здесь, видим, природа берет свое, шторма все это размывают, все убивают. Но у нас еще есть снежок, друзья. Посмотрите на это зрелище. Карадак в снегу. Хоть он уже с сегодняшнего дня и тает, потому что температура воздуха на данный момент плюс 7 градусов. Все, уже начинается у нас летняя погодка. Скоро будем каждый день уже купаться в море. Что, Евгений, скажешь? Твои впечатления первые об этом месте? Давай, независимые. Нет, независимые. Смотри, мне здесь почему нравится, да, вот эта вот разруха, вот кусочек этой разрухи. Вот что-то, знаешь, такое вот ностальгирующее. Тут как будто, знаешь, развал Союза произошел, когда вот это все было убого, ничего не ремонтировалось. И так все здесь и осталось до наших дней. Смотри, самое главное, я здесь смотрю чистое море. Здесь нет никаких отелей, гостиниц, где вот по твоей версии сходит канализация. Конкретно не в этом месте сходит, а чуть дальше, вот возле этого здания. Уже сейчас сходит? Будем проходить и покажу тебе трубу, конечно. Пошли. Вот скажите мне, разве может быть в курортном городе вот такая дорога? Здесь уже на машине вы точно не проедете. Я вообще не знаю, можно ли вообще заезжать на машине или нет. Но, по всей видимости, раньше можно было заезжать. Сейчас уже это делать опасно, потому что вот такая здесь дорога. Ее просто подмыло морем, смотрите. И асфальт просто висит сейчас. Ехать здесь на машине небезопасно. И если не хотите попасть вот в такое дорожное происшествие, то лучше сюда не заезжать, а идти уже пешком. Но мы с вами отправляемся вон туда, на ту территорию, чтобы подойти поближе к Карадагу. Сейчас поднимемся на горочку, хочу вам показать Карадаг повыше. Конечно, когда он припорошен снегом, это выглядит невероятно круто. Но снег уже тает, он мокрый, слякоть. Если был бы мороз, возможно, можно было бы заказать туда пешую экскурсию. Но летом мы обязательно, либо весной туда отправимся и покажу вам Карадак, все его красоты, все его интересные места. Мы поднимаемся к даче известного российского телеведущего
Сейчас. Я вас познакомлю, это мой друг. Ой, друзья, я не могу здесь идти, здесь очень скользко на этих ступеньках. Ступеньки, к сожалению, не расчистили от снега, поэтому идти здесь совсем небезопасно. Посмотрите, все во льду. Поднялись на смотровую площадку, посмотрите, какие прекрасные виды открываются на эти холмы. Вон вдалеке у нас Орджоникидзе, мыс Хамелеон, гора Волошина и вон там где-то в той стороне звездопад воспоминаний. И вот у нас та самая знаменитая дача, про которую мы вам говорили. Не знаю, показывать ее вам можно или нет, но вот где флаги стоят, это она. Ну и пусть идет, мы делаем съемку. И, друзья, посмотрите, какой шикарнейший вид открывается на Коктебельскую бухту. И кадры, когда Карадак в снегу. Коптер бы туда запустить, но там нельзя, к сожалению, летать. Но наслаждайтесь вот такими видами. Я готов взять, если вдруг что-то с коптером случится, ты оплачиваешь. Нет, оплачивать нет. Если вдруг подойдут за коптером, я уже буду Нет, брать если на он себя вдруг где-то вину. улетит куда-то в море и приземлится там, Я буду на себя вину брать. тогда ты оплачиваешь. Я готов запускать. Нет, я буду, пусть на меня будет админ протокол составлять. Если он в море улетит, Нет, они его в я море оплачиваю. сигнал отправят, он в море улетит и Нет, сядет я там. оплачивать так не буду. Вернулись снова сюда на набережную. Посмотрите на это здание. Не знаю, кто разрешил его здесь проектировать, кто разрешил его здесь строить прямо на берегу моря, но посмотрите, что с ним происходит на данный момент. Как видел, море своей стихией, штормом просто размыло здесь всю почву. Здание уже, получается, тоже висит. Пошли вот такие огромные трещины. И скоро вся эта конструкция рухнет прямиком в море, к сожалению. Ну, давайте пройдем, посмотрим, что там внутри. Это, считаю, уже вход на центральную набережную, по которой выходили. Вон там вход, сейчас дальше пройдемся, еще и по набережной покажу вам. Ну, а пока вот такие здесь пейзажи. Здесь уже прям стекает вода с гор по стене, посмотрите. Вот так тает снег, и вся вода уходит просто в море. К сожалению, водозаборов здесь никаких нет. Да, мои ноги уже мокрые. И заходим в это здание. Был в этой части Коктебеля? Я вообще никогда здесь впервые. Ну вот. Такой он Коктебель. Если бы ты мне не показал, я бы и не знал. Я думал, Коктебель, вот это уже конец. Ой, бляха, Не матюкайся на моем канале. О, смотри, здесь кто-то спит. Смотри. Что? Не пугай меня так. Вот лежит диванчик с видом на море. Смотри, контейнеры, да, поломанные? Мусорные контейнеры поломаны. В общем, друзья, куча мусора просто. И этот весь мусор, если дует сильный ветер, попадает в море. Прям сюда, вот смотрите. Так, мы не провалимся? Я не знаю, аккуратно будь. Попадает, друзья, в море. Смотрите, все потом летит прямиком в море. Видите, что творится здесь внизу? Конечно. Слушай, ты видел у нас заброшенные судаки или где-то в других городах целые кафешки двух-трехэтажные? Но прямо на набережной, Я вот так никогда возле не моря, я не видел. Так, здесь не провалюсь. Всегда кто-то найдет им ладу, всегда. Ой. Друзья, здесь, конечно, тонкие доски, идти что-то опасновато. Покажу. Ну, сейчас я общий ракурс покажу. Ты заходи, снимай, что хочешь здесь. Вот, друзья, такие здания, к сожалению, до сих пор еще есть на берегу моря. Фу, Что там? вот ты захотел сюда. Вот другая комната. Ну, как видим, зрелище довольно-таки печальное, грустное. Хотя бы Пожалуйста, я тоже. обратили на мусор внимание, чтобы убрать отсюда мусор, чтобы он не загрязнял море. Потому что, сами представляете, все это, конечно же, полетит прямиком в море. В море живут рыбы, дельфины. Дельфины часто погибают из-за того, что могут проглотить какой-то пакет, либо запутаться в пакете. И потом находят трупы этих дельфинов на берегу. Есть у этого? Вот, друзья, такая печальная картина, такое зрение. Так, здесь все. Кто там, походу, кто-то живет сейчас? А кто ты думаешь? Потому что там хорошо обустроено все. Пошли посмотрим. Так, друзья, Здесь вид, есть спойлеры? вид из окна открывается вот такой, смотрите. Прям пакет с мусором выносит сюда.
Да, смотри, кстати, люди мусор не выбрасывают не в контейнерные площадки А потому что контейнеры и мусорные баки. Там дальше они будут стоять, сейчас покажу. А приносят сюда в здание, какими нужно быть свиньями, чтобы Для чего? выбрасывать мусор Легче вот же здесь. в бак выбросить. Зачем здесь выбрасывать? А это вопрос уже к тем людям, которые это выбрасывали здесь. Ну, Потому пойдем, что мы видим не то, что сюда пришли люди, там бухнули, оставили свои По бутылки. лестнице пойдем туда? Ну подходи, снимай. Я боюсь. А конкретно, друзья, принесли сюда мусорные свои пакеты. Как можно назвать таких людей, я даже не знаю. Потому что зрелище, конечно, грустное, печальное. И вот такое творится сейчас в наши дни. Ни администрация этого не замечает, ни местные жители. Ну, некоторые активисты, конечно, это замечают, но дальше замечаний дело не продвигается. Проходи туда, что там? Я не пойду туда. Давай я зайду. А там обрыв, как мы пройдем? Там за углом страшно очень. Аккуратно, здесь скользко. Сейчас тут какое-то здание. Здесь, походу, жилое здание. Возможно, люди без определенного места жительства здесь и проживают. Давайте. Лучше не заходи, вдруг провалишься. Да, не провалимся, а покажем, что здесь есть. Есть такой вот такой, друзья, верхний этаж. Ну, хотя вряд ли здесь кто-то будет жить, потому что, слышите, с крыши капает все. Ой, все скрипит. В общем, зрелище действительно печальное. Но по вот этой каморке могу сказать, что действительно здесь, возможно, кто-то и проживает. Потому что здесь есть постель. Вот такая. Подушки. Даже кто-то вот украсил комнату, цветочек повесил. Ну что, друзья, я могу сказать, мне смотреть на это действительно грустно, что за Коктебелем нет должного ухода, потому что сам поселок неплохой, из него можно было бы сделать очень популярный туристический центр, который бы привлекал сюда туристов. Но пока есть вот такое, я сюда не рекомендую ехать. Как бы сейчас на меня не обозлились местные жители, которые здесь дают жилье, но, друзья, картина действительно печальная. Нужно все это менять и улучшать этот поселочек. Так, все, спускаемся сейчас. Смотрите, там еще вниз подвал. Ну и там тоже все завалено мусором. Конечно, трэш такой. Я летом такого не видел здесь. Было мусора, мне кажется, поменьше. А сейчас вот такая жесть. Это просто, друзья, жесть. Другими словами описать невозможно. Вот красная крыша, это то здание, в котором мы только что снимали. И буквально в 100 метрах находятся мусорные контейнеры. Почему сюда не выбрасывают мусор, неизвестно. Видимо, кому-то лень донести сюда. Возможно, с той стороны мусор носит и выбрасывают. Нет, тут знаешь, какой прикол? Тут не то, что лень. Смотри, люди вот, если даже отсюда идут, не, чтобы сразу выбросить, почему-то несут туда. Нет, может, с той стороны кто-то идет. Ну что, с 50 метров трудно дойти, тут даже не 100, тут меньше 100 метров, 50, ну 60 пусть будет. Но кому-то трудно дойти сюда. Это называется, если честно, варварство, невоспитание и вандализм. Смотри, вот ты искал везде бороду, где оформить. Вот здесь салон красоты, вон, смотри, оформление бороды. Ты можешь себе здесь бороду смело Но оформлять. я не рискну здесь оформлять себе бороду в Коктебеле, к сожалению. Пока мне здесь неохота что-то оформлять. Ну что, друзья, мы уже выходим на ту набережную, которую вы привыкли видеть, по которой вы привыкли гулять. Кстати, на нее было выделено сколько там в прошлом году? Несколько миллиардов рублей на реконструкцию. И канализацию вроде бы хотели очистные сделать, насколько я слышал. Очистные уже начали строить, вот говорит Евгений. Так, смотрите, ребята, очистные уже начали строить, теперь... И вот эту часть набережной тоже будут реконструировать. Сейчас пока работы никакие здесь не ведутся. Как видим, набережная в снегу. Но это круто, что на снегу снежок хотя бы закрывает косяки, которые здесь есть. Люди, которые пишут мне в комментариях: Александр, ты не любишь Коктебель, всегда показываешь негативные моменты. Да, друзья, показываю то, что действительно здесь происходит, поэтому показываю правду. Честно, я не могу рекомендовать своим зрителям, чтобы они сюда приезжали, пока здесь не наведут порядок. Как здесь только все изменится, обязательно сюда приглашу своих подписчиков. Но пока, сами видите, что здесь происходит, друзья. Не могу я сюда позвать вас, чтобы вы здесь отдыхали. Обстановка в поселочке, конечно, печальная. Вот, смотрите, здание, допустим, стоит. Вот стоит такое огромное 4-этажное здание. Оно еще не... оно, не знаю, законно или незаконно здесь стоит, но оно недостроено. А в недостроенных зданиях, насколько мне известно, по закону невозможно осуществлять никакую предпринимательскую деятельность. Здесь же открыли какой-то ручной зоопарк, какой-то магазинчик. Насколько это законно летом здесь функционировало, я не могу вам сказать, но
здание недостроенное. Здесь вообще не имеют права ничего открывать вот такого. Но, как видим, в Крыму все возможно. Вот сама набережная. Давайте покажу вам пляжик. Вот, друзья, пляж Коктебели. Он галечный. Некоторые любят гальку, некоторые любят песочек. Это уже кому что по душе. Но, конечно, виды на эти холмы прекрасные. Давайте отправимся дальше, посмотрим, что вообще творится на набережной Коктебеля дальше. Ну, вот такие скамеечки стоят. Ну, честно говоря, друзья, зрелище грустно. Мне жалко, что этот поселочек, это с мировым именем Коктебель, его знают, наверное, во всем мире. Он находится сейчас в таком состоянии, к сожалению. Здравствуйте. В общем, вот такая набережная. Надеюсь, что после реконструкции, конечно же, она изменится в лучшую сторону. Надеюсь, что здесь уже скоро соорудят очистные сооружения. В море все это не будет спускаться прямо на пляже. Сейчас мне напишут, каждый город в Крыму спускает все это в море, да, друзья. Даже в Судаке есть очистные, и они находятся за горой Алчак, в стороне форума Тавриды. И да, там труба выходит в море на 200 либо на 300 метров, и туда все сбрасывается. Но такого, чтобы по пляжам прям все это текло, в Судаке такого нету. Да и в других городах я такого, честно, в Крыму не замечал. Трубы, да, они везде выходят, в море все идет сброс туда, но уже после очистных сооружений. Сбрасывается типа очищенная вода. Насколько она очищенная, к сожалению, мы не можем провести экспертизу, взять эту воду. Но будем надеяться, что все очищенное уже сбрасывается. Ну, вот такой пляж в Коктебеле в снегу. Идем дальше по набережной. Здесь уже встречаются вот такие снеговички. Скорее всего, дети со своими родителями его слепили. Посмотрите, как он выглядит. В этом году мы застали снеговиков и на набережной Алушты, и на набережной Коктебеля. В Судаке, к сожалению, не застали. Вот так он выглядит. Что, Евгений, давай. Ну, давай, Делай дело. Давай. Зачем только ему рожки сделали? Непонятно. Вот такое лицо Коктебеля здесь рядом с ним. А мне знаешь, Песик что кажется? еще. Это какой-то строил какой-то мужчина, скорее всего. И Да строил это свою дети жену. строили. И строил свою жену. Потому что вот у нее скорее есть собачка, и он ей еще рога подставил. Ага. Он что-то про нее знает. В общем, друзья, вот такие. Давайте на фоне Карадага подсниму еще. Ты смотри, Сань, я тебе что хочу показать. Вот нам всегда нравилось, как оформлено. Вот здесь, смотри, просто обычные рисунки повесили, закрыли весь хлам, весь сарай. Как в новом свете. Ты видел вот эту чебуречку обделали? Даже, ну, рисунки, что я могу сказать? Граффити смотрятся красиво, на они же красиво набережной смотрятся, курортного чем железные. года. Ужасно. Нет, чем железные ворота ржавые. Ужасно. Лучше бы, наверное, они не ржавые, не покрашены. Да но они лучше были ворота. ржавые, ужасные, Ну смотри, облицованные. если бы были бы просто ворота не расписаны, они бы выглядели здесь под стиль города. Вот за вот этот рисунок, где девушка нарисована с бабочками, конечно, это плюс. Мне он нравится. А вот такие какие-то непонятные надписи, ну, я против такого. Мне кажется, наоборот. Ну, не для курортного города это. Да это же зимний вариант, их потом уберут. Ну, не знаю, мне не нравится. Просто смотри, вот как в Судаке, ты идешь и все забито досками, обычными типичными досками. Это красивее, чем вот эти вот граффити? Ну, и то некрасиво, и это некрасиво. Ну это хоть яркость, Нет хоть никакого яркость. Не, стиля не. единого. И просто, ну, посмотри, здесь какой-то якорь поднят со дна Коктебельской бухты, установлен в честь памяти моряков-черноморцев, павших у берегов Крыма во время Великой Отечественной войны 41-45 года. Май 2009 года установлен. И, друзья, на фоне вот такие у нас граффити. Конечно, я считаю, это не позволительным. Портит всю эстетику этого места. Тем более в таком месте, где установили этот памятник. Я не знаю, как по мне, это красивее. Ну, Пусть в комментариях. ну, вот друзья, напишите в комментариях, да, как вам нравятся ли вот такие граффити, чьим мнением вы либо согласны, нет. с Александром или с каналом «Вокруг Крыма». Потому что, как по мне, вот, ну, наше чисто мнение с Илонкой, мы здесь уже ходили, вам показывали, это как бы более радостно, более приятно, настроение кое-как поднимает.
А когда здесь хлам, бардак, грязь, ржавчина, непонятная. Посмотри, если бы не было этих реклама, штук, оно бы наклейки. смотрелось намного красивее. Вот эти Если ворота, бы не было вот этих наклеек вонючих, Да. зачем их наклеили сюда испортили? реклама. Да. Если бы не заклеивали город, за этим должна следить, кстати, администрация, либо муниципальный Нет, контроль. Собственник здания должен следить. Почему? Это Но собственник- предотвращать все, может это здание относится к администрации, мы не знаем. Нет, чье оно. это собственник здания, это ночной клуб «Медведь» раньше был, насколько я знаю. Но он уже несколько лет не работает, Но всё поэтому... равно порядок должен содержаться. Ну да, должен содержаться порядок. Здесь я не могу спорить, но, как видим, порядок здесь, друзья. Но не содержится, мягко сказано. Вот так. Вышли на центральную площадь набережной. Вот такая елочка установлена в Коктебеле. Здесь находится дом-музей Волошина. Вот он. Стоимость экскурсии туда 200 рублей. Тут установлен памятник Волошину. Максимилиан Волошин. Сейчас я вам покажу интересный кадр. Смотрите на его профиль. Увидели? И теперь посмотрите на гору Карадак. Там тоже просматривается его профиль. Вот так вот. Видите? Нос, волосы, глаза и борода. Очень интересное такое сравнение. Сам Волошин это заметил и неоднократно писал в своих стихах про это. Хотим попасть к самолету. Раньше здесь ворота были открыты, на зиму их почему-то закрывают. Но это нас, как говорится, никогда не останавливало. Давай, Евгений. Как ты там говорил, экстрим-блогер? Да. Александр Михаленко тебя научит плохому. О, Ты сейчас эти забор... Что ты забор сломаешь аккуратно? давай там полезем как-то. Там ты не пролезешь. Нет. Ты шум такой не наводи. А если я вот правда что-то упаду? Ну, упадешь. Вызовем МЧС тогда. Страшно, слушай. Да. Погнали. Да мне нужно как-то пройти туда. Или я тебя отсюда Давай меня поснимаю? посниму. Давай я поснимаю тебя. Но я это вырежу себя? А чё? Аккуратно, она же крутится непонятно как. Хорошо. Попробуешь как управлять стабилизатором. Ой, класс управляется. Ну что, друзья, ай, старость не радость, когда мы еще по заборам полазим. А Всё Евгеша, ради того, чтобы показать вам самолет. молодец. Так, раньше в этом самолете был кинотеатр, там показывали мультфильмы. Это мои зрители писали после того, как я его показывал в предыдущих своих роликах. А потом здесь проводился джаз-фестиваль. Или что здесь проводилось? В общем, какой-то фестиваль проводился на этой территории. И после все почему-то здесь закрылось. И вот здесь такой самолет стоит прямо в центре Коктебеля. Попасть туда внутрь, я не знаю, сейчас можно или нет. Мы залазили через верхний люк. Тут стояли тогда такие доски, по которым можно было залезть. Сейчас я их не вижу. Слушай, наверное, здесь было легче перелезть. Где? Да вот, ворот, они, наверное, открыты, я чувствую. Нет, здесь они все закрытые. Да? Так, смотрите, В общем, Александр говорит, что здесь Вот было такой какой-то самолетик, какой-то ребятки. детский. Показывали какие-то детские мультики. Ты здесь был? Нет, это ты мне говоришь сейчас. Ну, вообще возле самолета был? Нет, никогда. Как ты столько раз в Коктебеле был и не был возле Я самолета? его впервые вижу просто. А как заходить? Интересно, как его сюда загнали? Мне прям очень интересно. Прямо привезли и все. Как они по трассе везли? Там же деревья везде. А может быть его пополам распилили? Да нет, он цельный, посмотри. Распилили, а привалили пока. Да видно, что они не приваренные, а цельные. В общем, друзья, вот такой здесь самолет стоит. Попасть внутрь можно, если вы сможете подняться на крышу, потому что там вход прям люк сверху находится. Самолет таких больших, я вам скажу, размеров. Вот так он выглядит сейчас. Его разрисовали уже. Мы крутили. Покрути пропеллер. Да. Мы очень сильно раскручивали их. У-у-у. Аккуратно только. Чтобы по башке, главное, не дало. Вот, друзья, такой самолетик находится в Коктебеле. Ан-24. Когда-то он летал в небе. Это не макет, это реальный самолет. Давайте сейчас пройдемся поближе.
Как Смотрим его конструкцию. А мы не сможем залезть уже. А чё? А раньше здесь такие доски стояли. А. Я хочу под пропеллером пройти. Успею или нет? Подожди, Ага. подожди, я буду снимать. Сейчас мне голову отрежет, я не буду там проходить. Подожди. Да не буду проходить. Ну давай под пропеллер. Да ну страшно. Олег Михаленко хочет, говорит, под пропеллером, а потом говорит, вдруг мне голову... Давай, Евгений, проходи. Не. Смотри, руку паришь, он острый, нереально. В общем, вот такой, друзья, самолет. Вот как устроен самолет. Здесь можно все детально посмотреть. Они выдвижные были эти или нет? Что? Колеса, Шасси? да, шасси. Я не знаю. Нет, они не задвигались, походу, вовнутрь. Пущены Но колеса. вот такой самолетик. Вот, здесь целый этот самый. Там. Давайте глянем вовнутрь. В иллюминатор. Вот видите, как внутри здесь, конечно, все разрушили, к сожалению. И вон там стоял когда-то телевизор, экран. Здесь проводился кинотеатр здесь был. Самолет как бы был не боевой, я имею в виду, но летал. Но мы не сможем подняться, так, к сожалению. Потому что нет. Здесь эти бы стояли. Поддоны деревянные. Да? Вот с этой стороны. Из Коктебеля мы переместились в поселок Орджоникидзе. Еще раз повторюсь, что это один из моих любимейших поселочков, потому что здесь шикарные песочные пляжи. Ну и, конечно, здесь такая атмосфера. Не знаю, мне здесь уютно, здесь очень доброжелательные жители, которые здесь живут. Всегда что-то интересное расскажут, покажут. Ну и посмотрите, конечно же, на эту красоту. Какое сегодня море. Вот такое небольшое волнение. Конечно, выглядит все шикарно. Еще горы, покрытые небольшим слоем снега, который, к сожалению, уже тает у нас в Крыму. Сегодня плюсовая температура. Плюс 7, плюс 8 уже градусов. На фоне отсюда открывается шикарный вид на вулкан Карадаг. Посмотрите, какая же красота здесь. И сейчас пройдемся по набережной. Посмотрим на пляжик, посмотрим на набережную. Что здесь вообще происходит у нас зимой. Разговаривали только что с местными жителями, они говорят, что здесь вот 3 дня назад, когда были снегопады, не могли сюда никто проехать, не выехать отсюда, потому что коммунальные службы, мягко говоря, не справлялись со своей работой и не могли прочистить дорогу. Даже тут глава этого поселочка звонила, даже ей они отказали. И такое бывает в Крыму. Но сейчас снег уже растает, дороги более-менее нормальные. Поэтому доехать сюда уже можно. Ну, вот такой он, Орджоникидзе. Мы сейчас только идем на набережную. Набережная начинается чуть дальше. И там, друзья, очень крутой пляжик. Ну, сейчас, конечно, песок весь мокрый. А вот летом, когда сюда приедете, здесь очень кайфово. Песочек такой желтенький, как будто в пустыне вы где-то находитесь. Ну и вода чистая, море не глубокое, поэтому для детей здесь просто идеальное местечко. Погодка у нас хорошенькая, ветра нету, поэтому сейчас обязательно еще запустим квадрокоптер. Покажу вам все эти прекрасные виды Орджоникидзе с квадрокоптера. Ну и, конечно же, шум прибоя, шум моря. Его можно слушать и смотреть на него просто вечно. Вот такую погодку я обожаю просто. Красота, друзья. Посмотрите, над Карадагом зависла тучка, запуталась там в горах. И если подняться вон туда вверх, туда можно заехать на машине, ну, конечно, в сухую погоду, не после дождя. Там есть очень шикарная смотровая площадочка. Фоточку я вам сейчас сбоку прикреплю, посмотрите, виды оттуда какие открываются. Фантастические просто. Вон у нас мыс Хамелеон теперь с этой стороны выглядит. Вон, тоже черный. Снег сошел с него. Эта бухта называется бухта Правата. Там у них находится порт небольшой, туда обычно катера причаливают. И можно заказать экскурсию до Карадага. Ну, честно скажу, если рассматривать для отдыха Коктебель или Орджоникидзе, я, конечно же, выберу Орджоникидзе. Здесь нет, конечно, таких каких-то развлечений, но если вам нравится тихий, спокойный отдых, то этот поселочек однозначно вам подойдет. Здесь недорогое жилье, поэтому возле моря прям. Сам поселок небольшой,
идти до моря с любой точки недалеко. Здесь есть несколько пляжей. Агатовый пляж под Седлом, который с другой стороны Орджоникидзе находится, и центральный пляж. Есть, кстати, там есть дикие пляжи. Вот дикие пляжи, которые чуть дальше находятся от центрального, они просто шикарные. Если отдыхать летом, то только на этих пляжах. Они песочные, я обожаю песочек. Те, кто любит гальку, тем нужно идти на Агатовый пляж. Потому что там галька, там камни в воде. Но мне такое не особо, конечно, нравится. Я больше люблю песчаные пляжи. Да, друзья, вот такое у нас буйство моря на фоне заснеженных гор. Пейзажи, конечно, потрясающие. Хочу показать, что творится на набережной. Снег начал таять. Из-за того, что его не убирают, я уже просто промочил все свои ноги. Потому что вот такая везде слякоть. Идешь, ноги за секунду промокают. Но если дороги не почистили в сам поселок, то что уже говорить за набережную? Кто ее будет чистить? Тем более сюда по ходу и техника заехать никак не сможет. А нанимать дворников, я думаю, что это дорого будет. Но, конечно, очень печально. В Ялте вот такого вы не встретите на набережной. В том же Судаке. Но в Судаке тоже такая, кстати, не расчищенная набережная. Я вам вчера ее показывал, сами видели. Тем более сегодня все тает. Если был бы морозец, было бы еще нормально идти. Но вот такая просто жижа. Это моя нелюбимая погодка, когда все тает. Несмотря на то, что на улице тепло, но ноги мокрые. И идти некомфортно становится. Но показали зато вам зимний Орджоникидзе, что в Орджоникидзе, оказывается, тоже бывает снег зимой. Это, кстати, последние ролики из зимнего Крыма, потому что у нас уже надвигается потепление, и такого уже не будет. Уже снега вы не увидите до следующего года. Давайте спустимся на пляжик, пройдемся по пляжу, посмотрим на море, которое начинает, походу, штормить у нас. Вот, смотрите, докуда волны аж доходят. Ну, конечно, песочек здесь, смотрите какой. Ну, когда он сухой, намного круче здесь ходить. Но даже сейчас видно, что песок здесь действительно такой добротный. И здесь отличные такие пляжи. Из-за того, что здесь небольшая глубина, видите, волны начинаются далеко в море и идут аж сюда, на пляже к нам. Такое море, небо, Карадак на фоне, мыс Хамелеон. Это просто нечто. Вот такую природу я обожаю. Когда ты идешь, наслаждаешься всем этим. Такое море еще штормящее. Конечно, это прекрасно. Жить в Крыму, либо приехать сюда зимой, конечно же, я вам однозначно это рекомендую сделать. Хотя бы раз в своей жизни, чтобы понять, что есть еще и другой Крым. Вот такой Крым, который не видят отдыхающие, зимний. И он тоже влюбляет себя по-своему. Конечно, красота. Сейчас попробуем зайти с вами на этот причал. Но видите, волны докуда достают? Прямо аж за пределы этого мостика. Смотрите. Нужно будет выждать момент, пока не будет волны, и забежать туда. Конечно, друзья, красота. Сейчас Евгений будет забегать туда, я думаю. А нет, он от волны убегает. Ребят, сейчас хочу зайти на причал, как дальше. Ура! Я добрался до причала. Давай, волны небольшие, дойдешь. Вот, есть. Все, мы зашли на причал. Посмотрите, какое красивое море. Просто невероятно. Здесь я прыгал когда-то в море, купался здесь. Красота. Дикая волна большая идет. Ого. Нет, до берега она уменьшается. Ну, блин, достает немножко, смотрите. Да, друзья, море просто потрясающее. Цвет воды. Несмотря на... Блин, отходим отсюда, пока нас не накрыло волной. Волны что-то увеличиваются. Конечно, друзья, красота здесь. Обожаю этот поселочек.
Вон там пляжик. Смотрите на эти заснеженные горы. Вот в этой гостинице я тогда снимал номер за 900 или за сколько рублей, или за 800. С видом на море. Прям в первой линии. Было, конечно, прикольно там жить, просыпаться под шум прибоя. И, конечно же, потрясающие виды на море и на Карадак открывались с окна. Давайте с этой стороны покажу вам центральный пляж. Вот такой вот. Шикарно. Ну все, думаю, друзья, я думаю, давайте уже запускать квадрокоптер и все посмотрим с высоты птичьего полета.
Ну что, друзья, вот такой получился видеоролик. Я надеюсь, он вам понравился. Обязательно поддержите его большим пальцем вверх. Пишите свои комментарии. Конечно же, подписывайтесь на канал, если хотите видеть вот такие места Крыма. Я буду дальше продолжать для вас все показывать. Самые интересные, труднодоступные места. На момент записи этого видеоролика у меня сейчас на канале 99 400 человек. Но когда я его выпущу, скорее всего, уже будет 100 тысяч. Поэтому всем огромнейшее, друзья, спасибо. Спасибо, что меня смотрите, что поддерживаете. Это невероятно круто. 100 тысяч человек, которые смотрят мой канал. Я даже не могу в это поверить. Ждем теперь серебряную кнопку. YouTube, где моя серебряная кнопка? Все, друзья, спасибо вам большое. Встретимся с вами уже завтра в новом видео. С вами был я, Александр Михаленко. Всем пока!